Аплодисменты участникам. Им сейчас предстоит довольно-таки сложная задача. И отразу до микрофона запрошивается участник под номером 9, Гонишнюк Роман. Придумай вопрос, на который блондинка ответила бы так. Пфф, легкотня. Это будет 1,34 сотых. Придумай ответ на вопрос. Точнее, наоборот. Это даже меня уже блондинка, блондинку забыла. Итак, придумай вопрос на ответ. Блондинка тебе говорит ответ, ты должен придумать вопрос. Длина твоих волос наоборот. Сантиметра. Кубического корня. На самом деле, я его понял, я надеюсь, блондинки тоже. Аплодисменты! А мы запрошуем участника под номером 10 ⁇ Дорожевец Назарий ⁇ Когда открываешь дверцу холодильника, свет появляется автоматически. А в туалете и ванной нет. Почему? Э, ну, э, в холодильника открывается автоматически, потому что... Ми стараємося щось звідти знайти, щось побачити, щось зустріти в своєму погляді. А в туалеті не завжди хочеться щось зустріти. Важко посперечатися, особливо на А А хочеться учасника. До... До мікрофону запрошується музичук Іван, номер 11 Сегодня утром встретила девушку своего бывшего. А у нее в зубах застряла петрушка, и ей никто об этом не сказал. Позитивно целый день. А как ты поднимаешь себе настроение? Дякую за вопрос. Існує много способов поднять себе настроение, но у меня он хороший завжди. Дякую за увагу. Ну, вот так. Это тоже ответ. А ми продовжуємо наш інтелектуальний конкурс номер 12 Раденар Денис. Почому, коли у дівочок прямі волоси, ми їх завіваємо. А когда кудряві, виправляємо? Тіпічне женське логіка. А коли лиса, то проблем нема. До микрофона запрошивается участник под символичным номером 13. Синенко Дмитро. Говорят, что людям детей приносит аист. А кто же тогда приносит детей аисту? Наверное, студенты НАУ приносят детишкам аистов. Беспроигрышный вариант упомянуть на аплодисменты участнику. А до микрофона запрошится номер 14. Трамбовецкий Кирилло. Почему загар, полученный в разных широтах, отличается по цвету? Почему загар, полученный в разных широтах, отличается по цвету? Ну, на самом деле, это правда, мы гуглили, реально. Отличный вопрос просто. <смех> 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 Потому что разные угол падения солнечных лучей. Вот, <laughs> и это правильный ответ на самом деле. Аплодисменты участникам. Замыкаем феерию интеллектуальных відповідей группы участников участник под номером 15 захарчук александр сегодня я сказала своим трем подружкам что они классненькие а как часто тебе приходится врать своим друзьям хороший вопрос но Самое главное это оставаться хорошим человеком. И за мир в всем как Когда так, аплодисменты всем участникам этого блока видео. Вопросов и ответов. Громче, громче, громче! Ну что ж, под ваши бурхливые оплески мы проводжаем Симку участники за кулисы. Ура, по